Приветствую всех друзей, подписчиков канала Dog Sprite. Друзья, сейчас покажу вам Бертуху. Вот это наша Бертуня. Берточка, девочка моя, девочка хорошая. Часто спрашивают о том, что собачке купить ей колясочку, чтобы она ездила на коляске. У Берты нашей есть 4 коляски разного типа и формата. Поэтому, друзья, все у нас есть, все хорошо. Просто в данный момент Берта чилит, отдыхает. Да ты солнышко. Ты солнышко. Поэтому она без коляски. Да и дома, как она будет на коляске? Нет, дома только пешком. Да, девочка, да. А Бертунька. Красотулька. Сейчас покажу ее с другой стороны. Вот такая вот девочка. Да, села на шпагат почти. Вот так вот раскинула лапки. Ты красотка. Неописуемая. Да. Всем мира, добра, удачи. Всех обнял. Всем пока.